Так, доброго ранку. Самый честный влог, че подказ про, я не знаю, как он правильно, Пла... Питка, да? про футбол в таких условиях на балконе мерзну. На голове одягнул капелюха. Так, ну что, поехали. Там читал Серега Задорожний, он левого защитника играл в сборной в Днепре. В Ниву Тернополь тренировал, уехал, убежал за границу. Ну, знал его лично. Он стал у нас Каменскую тренировал. Там приезжал от каких-то дядек из Днепра, предлагал бизнес по агентам. Но он такой, Сережа, не влево, ни вправо, что с ним каши вообще не сваришь. Так, приезжал от какого-то мега-дядьки, и так он э, не решился. Вот, я много встречал футболистов знаменитых, которые вообще в, в, ничего не видят на, в плане селекции. Просто тупой еще тупее. Сам играл более-менее, а глаза, а глаза то мамины, че папины, как-то в стишке. Кудровка, колос Ковалевка. Ковас, Ковалевка был намного лучше Кудровки хоть и первая забила Кудровка, 35-я минута, вывел Шилаев команду, Костышина уволили за руку, ну, временно, сидел вот так в капюшоне, смотрел матч. Похвалю я, везде черненькие есть уже, и в Кудровке даже черненькие, и в Ковалевке. Ковалевка могла забить и в первом тайме, Потом Рапай забил пенальти. Юрий Климчук, Джокер, вышел. Забил на 80-е. Там виноваты эти. Защитники Кудровки начали исполнять Барселону из себя. На высоком прессинге их обокрали. И забили. Хороший мяч отдал вот пасующий на Климчука. Хочу отметить. Кто вышел на замену. Кане вышел там этот Сворск. Ну он полпорядка Кане. И Цуриков забил такую. ковырял, кукинул, в дальний угол вратарь пропустил. Заслуженная победа Колоса Ковалевки. Эпицентр Абалонь. Ну, Абалонь быстро забила два мяча. И Панати был, был стопудовый, в колено всадил. Денис Устеменко забил, потом еще Устеменко забивал, не засчитали. И Сидун головой забил под конец матча, на больше Эпицентра не хватило. Табличка, где там Ковас-Ковалевка, Реал-Мадрид. Да ничего, они вверху. В одной победе от первого места Ковалевка. Ну, неплохо играли, они молодцы. Так, по сегодняшним матчам. Сегодня Металлист 1925 Заря. Но будет заруба, две команды в принципе в тонусе. Ну, практически одного уровня. Ближе ничья. <coughs> Верес рух. Надеюсь, выиграет Верес. Карпаты Львов кривбасу. Будет битва. Надеюсь, выиграет Карпаты Львов. У Кривбаса, как у проститутки, опорная зона. Ну расшатанная вагина. И защиты нету. Так. Ну а остальные матчи будут завтра. Завтра будет завтра. А ну сейчас проверю, бо у меня тут бывает Google. У меня Google брехунец. Бабушка моя так называла телевизор. <coughs> И была права. Да, лидеры будут играть завтра. Послезавтра. На завтра. Завтра, господи, я уже запутался, извиняюсь. Так. АПЛ. Тоттенхэм Ман Юнайтед 14.30. Все к телевизору, если будет свет. Времена такие военные. Потом Эвертон, <coughs> Фухем. А, ну я ж прокомментирую. Результат забыл. Я ж про результат. Э, жену увидел. <coughs> зашла и растерялся. Так, Тоттенхэм, Манчестер Юнайтед. Будут смотреть матч. <coughs> Выпью чай за ваше здоровье. ничья. Хотя тут может быть все что угодно. И победа Тоттенхэма 2-1, и победа Манчестер Юнайтед. Они признаны Амарим и Мбемо лучшими игроками того месяца. Эвертон Фухем. Там Миколенко предлагает новый контракт Эвертон. Ну, видите, он такой работяга, таких тоже любят. И у него еще какие-то варианты есть. Такая послушная детина. С неба звезд не хватает, но вот эти свои 20 копеек отрабатывают. Эвертон Фухем. А Фухем это сборная Нигерия. Да фиг его знает. В надеясь на тяжелую волевую победу Эвертона, что им петлять уже некуда. Вест Хэм Юнайтед Бенли. Да Вест Хэм же видели, как рубился. Я верю в победу Вест Хэма 2-1. Сандерленд Арсенал. О, биг матч. Сандерленд играет в открытый футбол, в пасек. Арсенал всегда побеждает 2-1. Наверю в ничью. Челси и Волки. Ну, надеюсь, что Челси сегодня добьют Волки, Волков 2-0. Вулверхэмптон, он едет на это, на домой. Возьму паузу музыкальную. Вышла антология про Александра Тельпера. Слушал, он рассказывает о том, что он, он все мячи визу, визу, визуализировал, и поэтому он так легко, красиво забивал. То есть, если человек не обладает таким объемным визуальным мышлением, то он красивое забивать не будет. И еще он сказал, что он не любит говорить о будущем, всегда говорит о прошлом. Он такой очень скептический человек в этом плане. Так. Кома Калери. Ну, надеюсь, на победу Кома 2-1. А вчера была пиза кремонеза, пиза выиграла. Ну, там, как бы прогнозируемо. Перестреляли. А Лече Верона. Да будет битва. Но лечит будет Сараса хотя бы 1-0 выиграть. Ювентус Тарина, о, Дерби. Ну, тут будет битва туринская. В Турине любят <къем> Торино Быков. Там же, ну, социалисты. Это первая родина вот этих королей, которые сделали революцию, объединили Италию. Пимонские, Эммануилы. <coughs> а Ювентус любят во всем мире. Ну, Ювентус пойдет в высокий прессинг. <coughs> это спалетит стиль. Может быть, все что угодно, <coughs> вплоть до победы Ювентуса 3-1. Парма Милан. Ну, Милан самая загадочная команда серия этого сезона. Они могут начудить все, что угодно. У них говорят, Ляо не при памяти. Он как бабочки в животе ходит. Сам по себе. Парма Милан. Ну, надеюсь, на победу Милана на выезде. 2-1. Составы им это позволяют сделать. Так, еще проверю. Может, сегодня еще какие-то матчи есть. Так. Ну, остальные будут завтра. Ла Лига. Эльче Реал один на один, как я говорил. И не благодарите. Жирона Алавес. Ну, буду подсматривать. Я буду смотреть Тоттенхэм Ман Юнайтед. А Жирона Алавес там же вот это аж Наших купили. Не знает потом, как от них избавиться. Ванат и его команда. Ну, Алави сильная команда. Они... Жирона может и проиграть, а такие клиенты. Ну, буду желать им победы. Алави в полном порядке. Я видел их не две игры. В этом сезоне. Севилья Асасуна. Верю в победу Севильи 2-1. Атлетика Мадрид Леванте. Леванте неплохая команда, но я думаю, Атлетика Мадрид рационально бахнут их эти крайки, коротышки, под руководством моего любимчика Гризмана. Эспаньол Вильяриал. Да фиг его знает. Ближе ничья. Вильяриал сейчас хорош. И они только проиграли, злые. А Эспаньол тоже неплохие, дома бьются. <coughs> Раньше они такая примитивная команда была, а сейчас ничего. Так. Перепроверю. А завтра будут остальные. Лига 1. Смотрел матч Париж-Рен. У Парижа были моменты, штанги, они не забили свое, в конце пропустили ковырялку. Сами виноваты. Марсель-Брест. Ну, надеюсь на победу Марселя 2-0. Будете тяжело. Гавр, Нант. Ну, Гавр будет стараться выиграть у Нанта. Может быть и ничья. Гавр в этом в предыдущем туре неплохо сыграли. Монако, Уанс. Ну, Уанс, видите, высоко идет. <coughs> будет битва. 1-1. <coughs> Хотя бы я бы на месте Монако выиграл. Они неплохо играют сейчас. Вариант Ууза. Вариант дома неплохо играет. Я надеюсь, выиграет 2-1. Мэтт снится. А, ну то уже будет завтра. Ой, я уже залез на завтра, извиняюсь. Сейчас проверю. Про завтра. У дома не это а зло, сразу говорю. Так. Так, и самая веселая немецкая лига. Хотя она самая прогнозируемая сейчас. Так, немецкая Бундеслига. Вердер выиграл у Вольсбурга 2-1. И не благодарите, как и говорил. К тютя в тютю. Хафенхайм Лейпциг. Ну, Хофенхайм будет биться дома. Ничья, либо минимальная победа Лейпцига. Лейпциг сейчас машина. Байер Хаденхайм. Ну, Байер на подъеме. Рациональные такие. Я думаю, выиграет 2-1. Гамбург, Борусия. Гамбург будет умирать, но не дома ничего. Боруссия, тем более сейчас Лигу Европы, Лигу Чемпионов сыграла. Это ближе ничья. Юнион, Бавария. Ну, Юнион получит сегодня от Баварии. 3-0. Ну, машина. Боруссия, Гладбах, Кельн. Боруссия только дернула на выезде, разыгрались. Я думаю, они сегодня хопнут. Кёльн 2-0. И заканчиваю я. Бенфика будет играть с Казапией. Я не знаю, где так. Где так Казапия? На каком месте? А, на вылет. Ну, я думаю, сегодня выиграет 4-0. Может, наш горе Судаков отметится. Трэпзон Спор. Там же тоже наши играют. Сегодня будет играть с Аланья спор Трабзон на третьем месте, на одно очко отстает от Фенера, Одета от Аланья на девятом. я думаю, что сегодня их прибьют. Желаю зубковой сегодня травмированной хорошей игры, Батагов на травме. Ну а так, в принципе, все. Верим в лучшее. Смерть врагам. Украина по